Занятие второе, этап второй, перепрограммирование. Вначале, как обычно, по теории. Да? Ну, первая ценность привычек. Повторим, вспомним, добавим. Ну и дальше, что мы делаем, собственно, на втором этапе. Сама ценность привычки. Ну, что такое привычка? То, что мы повторяем регулярно, да, предположим, ну, неважно, жить в хорошем настроении или заниматься спортом, это все привычки, да, это навык, да, это наши действия или какие-то проявления, какие-то реакции, внешние, внутренние, которые работают, ну, можно сказать, постоянно, или точнее регулярно. Там бег же не с утра до вечера, да, но каждый день, предположим, или там зарядка, или еще что-то, да, это вот привычка. Привычка – это то, что у человека оно работает постоянно. То есть он нечто понял, да, что это важно, у него есть ценность того, что это важно, у него есть навык, да, то есть у него это работает, чаще всего работает уже автоматически, он особо об этом не думает, себя нужно мотивировать заниматься спортом. Он об этом не думает, он встал, с удовольствием побежал. И получает результат, там, прилив энергии. Да? Это работающий механизм, который дает какой-то результат. Да? Вот привычка – то, что работает и дает результат. И фактически вы знаете, что привычка формирует характер, можно сказать по-другому. Ваши привычки – это есть вы как личность. Вот вы как личность – это набор ваших привычек. Предположим, сформировали ли вы привычку жить в позитивном состоянии? Это определяет. Вы живете в позитиве, вы позитивчик или наоборот сумрачный, да, холодный. Поэтому привычки в конечном итоге – это вы как личность, и привычки в конечном итоге – это ваша судьба. Поэтому привычки – это ваша судьба более чем напрямую. Так, на бумаге можно карандашом линию нарисовать, лет больше или лет меньше. Да? Это зависит от ваших привычек. Дальше. Второй этап посвящен чему? Первый этап. Мы понимаем, да, в интеллекте принимаем решение. Сказали, да, это важно. Выглядеть, жить в позитивном состоянии, выглядеть классно, жить в позитивном состоянии, заниматься спортом, неважно что. Благодарить, планировать или еще что-то делать. Да? Мы приняли решение, это важно. Следующий этап – это перепрограммирование своего сознания, подсознания. Вот там, где он отсутствует в тех или иных школах, да, человек получил позитивную информацию, но если у него много противоположных программ, то чаще всего оно и не работает. Да, оно и не работает. Почему? Потому что в сознании остаются те, кто против, а инструмента освобождаться от противоположных программ, если его не хватает, не заложено в технологии, работает там, где этого сопротивления или нет, или его мало. Где оно большое, оно не работает чаще всего. Поэтому второй этап, мы с вами сегодня рассматриваем перепрограммирование сознания, да, то есть мы меняем негативные программы на позитивные и достраиваем позитивные. То есть фактически у нас на входе относительно чего угодно, неважно, базовое состояние, да, держать, предположим, или по отдельным составляющим, чтобы в сердце жила радость, или заниматься спортом, да, или повысить качество своего внешнего вида, своего первого впечатления на порядок, да. Вот, предположим, есть любая ценность. Ее нужно сделать естественной и привычной. Относительно любой ценности, да, способы принятия решения, то ли, опять же, выбирать лучшее из возможных, то ли то, что попроще, где не лень, где не страшно, да, каждый же по-разному думает, то ли всегда лучшее, да, что даст лучший результат. У нас варианты относительно любой ценности какие, да, если вот до этого оно не работает. Да? Или ноль, то есть вы слышите это первый раз, в вашем сознании нет ни позитивных программ, ни негативных. Отношения первый раз слышу, никакого отношения нет. То ли минус, да, негативное отношение, пробовал заниматься спортом, ногу натер, вот все впечатление от спорта, нога болела, помню. Негативное отношение, или какое-то свое. То ли плюс-минус, сомнение.
Есть аргументы «за», есть аргументы «против». Да? Вот стартовая позиция 0, минус, плюс, минус. То есть какие программы записаны в нашем сознании. Да? А что мы должны получить на выходе? Когда вот по второму этапу перепрограммирования мы получаем зачет. Когда у нас вместо 0 минус или плюс-минус формируется одна реакция. Это устойчивый плюс. Устойчивый плюс. То есть у нас полнота программы, когда мы их как-то просто побросали, слепили, они не работают. Да? Или хорошо, что вместо негативной программы сидит позитивная, но это не значит, что они все вместе работают. А нужно, чтобы они работали. Да? Когда они работают, на выходе, вот мы прошли второй этап, как понять, что мы его прошли? Смотрите, там неважно, спорт, бег, имидж, там что угодно. Если сопротивление, нет сопротивления, первая половинка зачета. И есть ли такое желание, чтобы это делать каждое утро там, или когда там это нужно делать? И есть желание стопроцентное. Да, вот когда мы формируем именно, ну, предположим, занятия танцами. Вот есть желание танцевать, да, это понимание ценности, да, это мотивация и отсутствие противодействия. А самообучение – это ходи регулярно на тренировки, там столько-то раз в неделю по столько-то часов. И человек уже осваивает сами движения. Это другая сторона медали. Это следующий этап. Да, но без мотивации правильно, неправильно, нужно, не нужно, на что потратить время, на что потратить деньги лучше. Да? Вот без включения обучение не наступает. Да, вот здесь именно что я принял решение, я хочу. Да, все, что против, убираю. Да, вот зачет по окончанию второго этапа, есть стопроцентное желание делать, и нет ничего, что этому мешает. Какие у нас? У нас есть инструменты для того, чтобы мы этот этап проходили, и есть общие программы, которые нам мешают. Ну, по крайней мере, ключевые мы обозначим, и сегодня с ними тоже поработаем в том числе. Первая программа – это умник. Что нужно умнику? Ему же не нужно что-то делать и доводить какую-либо занятие, ценность какую-либо до результата. Ему нужно услышать, сделать вид, что понял, или действительно понял. Вот понял, и он этим удовлетворился. Знать, слышать, быть причастным. Ну, собственно, на этом все заканчивается. Дел нет, результата нет. Да, вторая категория – это потребитель. Потребителю важно быть участником процесса, получать какую-то информацию, какую-то энергию. Ну, приятно, хорошие люди, еще что-то. Да, вот он приходит, неважно, на занятия, на мероприятия, не для того, чтобы понять и реализовать, для того, чтобы поучаствовать, отдохнуть, по какой-то другой причине, но не ради результата, опять же. Дальше нацелен следующая категория – это люди, которые готовы получать какие-то результаты супер легкой ценой, по акциям, по скидкам. То есть он совершает какие-то усилия. Иногда он совершает эти усилия мысленно. Как представил, что нужно делать, уже перехотелось. Он доходит до этого состояния. Если культивировать радость, до какого состояния? Что радость становится естественным состоянием. И не нужно команды давать, не нужно себя для этого настраивать. В конечном итоге человек он живет так. Одни доводить до результата, начатое до логического завершения, до конца, а другие отказываться от дальнейших усилий при наступлении, у каждого свои причины, когда он отказывается от принятых решений. Да, в том числе на перепрограммирование сознания нужны усилия. В какой мере? Вот пока негативная реакция не закончится, а желание, стремление, оно не будет устойчивым, постоянным. Хочу, да, не остановлюсь, пока результат не будет достигнут.